Так, привет, друзья! Я знаю, как вы чекалы. Я трошки забегаю вперед. Хочу вам показать, и, какая у нас солнышко. Все его чекалы. Хочу сказать, что всем его высточит на этой земле. Вот она зараз так вот светит. Попадает на вот эти вот панельки, которые поставили пару дней назад. И система у нас это DC DC 3 тена по 2 киловатта электрокотел у нас без насоса подача у нас 30 градусов обратка у нас 50 51 градус Всяче часты на бочке вот это греется за счет того что это двигается со скоростью 2 литра в минуту все это можно пораховать труба дюйм с четвертью разница температур с 21 градус и отсюда выникает вот такое вот движение воды прогреваться бочка может до вот этой примерно до этой частины из-за термоклина, так называемого. Но не важно, потому что у меня тут есть потребитель. Это в хате. То есть вся эта водичка подается сюда и уходит в хатку. До первый такой день, но сегодня меньше будем полить дрова и, соответственно, беречь ресурсы на до поздней весны и ранняя осень вся эта система будет заменять вам опаление.